Здравствуйте, уважаемые телезрители! Представьте себе бегуна на длинной дистанции. Изо всех сил он старается опередить своих соперников. Но вот спортсмен вздумал оглянуться вокруг, чтобы увидеть, с кем ему приходится состязаться. Как вы думаете, каким будет неизбежный конец у этой сцены? Естественно, спортсмен замедлит свой бег и может даже споткнуться. То же самое происходит и с нами, если мы позволяем таким чувствам, как зависть, ревность к чужому успеху, отвлечь нас во время бега на своей собственной дистанции. И тогда, вместо того, чтобы установить рекорд, мы неизменно упускаем свой шанс на победу. Александр Солженицын, переживший на своем веку каторги и признания, ссылки и гонения, написал следующие слова: «Не гонитесь за призрачным имуществом, за званиями. Это наживается нервами десятилетий, а конфискуется в одну ночь. Живите с ровным превосходством над жизнью, не пугайтесь беды и не томитесь по счастью. Все равно ведь и горького не до веку, и сладкого не до полна. Довольно с вас, если вы не замерзаете, если жажда и голод не рвут вам когтями внутренностей. Если у вас не перешиблен хребет, ходят обе ноги, сгибаются обе руки, видят оба глаза и слышат оба уха. Кому вам еще завидовать? Зависть к другим больше всего съедает наше. Как ржавчина разрушает железо, так и зависть разрушает человека. Она лишает радости и цели. Если ей позволить расти, она будет плодить ненависть и мщение. Зависть видит море, но не замечает скал. Зависть – это огромная трата нашей энергии впустую, а привычка человека постоянно сравнивать то, что он имеет, с тем, что имеет, делает его несчастным. Лучшее и единственное средство освободиться от зависти – это посмотреть вокруг и вспомнить о замечательной статистике. Если сегодня с утра ты проснулся здоровым, ты счастливее, чем 1 миллион человек, которые не доживут до следующей недели. Если ты никогда не переживал голод, ты счастливее, чем 500 миллионов человек в этом мире. Если ты можешь пойти в церковь без страха и угрозы смерти, ты счастливее, чем 3 миллиарда человек в этом мире. Если в твоем холодильнике есть еда, ты одет, у тебя есть крыша над головой и постель, ты богаче, чем 75% людей в этом мире. Пусть сегодня в наших сердцах не останется ни капли зависти. Зависть – слишком тяжелая ноша. Давайте благодарить за все, что имеем, и радоваться этому. Удачи вам!